Покар MX-13, 19 год, шум двигателя, стуки. Пытаемся разобраться, в чем проблема. Изначально вот сломала рокер. Его никак сломала. Подняла вот эту вот, сломала здесь крышку, выломала здесь вот этот вот механизм. Сейчас будем смотреть, почему такое могло случиться. Все понятно. Ну вон. Вот они валяются от него. Деталюшечки. Детальки. Так. На экране мы видим печальную картину мертвого распределительного вала.